Всем привет! Что, ребята, экономим вместе с нами? Ужин за полтора доллара. Смотрите, приготовили с женщиной спинки, купили курячи. По две штучки каждой людині. И макароны. А еще, ну, домашние помидоры. Домашний хлеб. Грибочки собирали, лисички. И помазуха, мамина, остро-остро. Вот -остро. такие скромные Скромна вечеря. І всі понаїдаються. Так що витрачати багато не треба. Спинки купили і пожарили шашлик. Дуже смачно дітям подобається. О! Тоже з недарувала. Зараз тобі одеруємо, да? Випущай, що. Отаму, що ти косточку не порвала. Держи. А ну, пробуй. Он mm. ну, тут, как всегда. <смех> <смех> стой. Ну, как всегда. Mm. А ну ты. Да. Дуже смачно. Да? Вот и добрый. Я думаю, что не смачно. Да, все она думает правильно. Вот это тема. А хлеб хрустящий, домашний, ты что? Мама, я собираю маленький кусочек. У -у -у. Вот, вот, вот. В общем, ребят, экономьте. Вкусно и недорого. Пока жена там на кухне, хлеб, макарошки. А я костер распалил, тоже эти спинки пожарил, да и все. Всем пока.